Всем здравствуйте, меня зовут Юлия, я прошла обучение кинезиотерапии дыхательной системы у Татьяны Анатольевны. Что хочу сказать, Татьяну Анатольевну я впервые увидела на просторах интернета, в Инстаграме примерно 3 года назад. Читала все посты, было очень интересно подход и методика данного врача. Но так как сильно нужды не было в прохождении курса, то есть я просто наблюдала как сторонний наблюдатель за всем. Затем в 2022 году у нас родился ребеночек, у которого спустя неделю после рождения диагностировали пневмонию двустороннюю. И тут начались наши скитания по больницам. Бесконечное количество мокроты, бесконечное воспаление, потому что мокроты было очень много, а такой маленький ребенок с ней совершенно не справлялся. Тут-то я уже поняла, что без Татьяны Анатольевны нам совершенно не обойтись. Ребенок мой с трахеостомой, так как, опять же, повторюсь, с таким количеством мокроты до сих пор не справляется. За полгода у нас было 2 пневмонии, одна из которых была крайне тяжелая. Ребенку ставят неуточненный врожденный порог под вопросом нижних отделов дыхательных путей. То есть, и вот в этот момент я поняла, что мне необходимо обучиться у Татьяны Анатольевны, иначе мы никак не справимся. Обучение мы начали в момент, когда ребенок еще не мог находиться без кислорода, когда мокроты было очень много, и она ее забивала прям круглыми сутками. Но изучив курс, пройдя курс, я полностью пересмотрела свое отношение к лечению детей. Там такие вещи, которых никто совершенно не расскажет и никто не покажет. То есть если сейчас мне доктора говорят, нужно детей отстукивать, нужно откашливать. Я понимаю, что не нужно отстукивать, не нужно откашливать. Есть совершенно другие методы борьбы с мокротой. Есть совершенно другие подходы к лечению. И сейчас с ребенком, когда мы болели ковидом, нас спасла только Татьяна Анатольевна и ее рекомендации, которые все изложены в курсе. То есть я в момент болезни, даже когда старший ребенок у меня болел, я возвращалась к каждому уроку, перечитывала, делала работу над ошибками, которые были ранее мной совершены. И все было благополучно. Мы выходили без каких-либо осложнений послевирусных. Вот, поэтому огромное спасибо, мой куратор Анна. Прям вообще такой человек, с которым так приятно разговаривать. Все можно обсудить, все подробно расскажет, все покажет, все. Ну, прям огромное спасибо. И Татьяне Анатольевне спасибо, которая также за нас переживала, также помогала, направляла. Это огромный труд. И сейчас при лечении своих детей, 2 детей, я в дальнейшем буду использовать только методику, которая разработана, методичку Татьяны Анатольевны, потому что это просто кладезь знаний. Я вам очень благодарна от всей души, потому что ребенок у нас непростой, и это действительно так, но мне крайне была полезна та информация, которую я получила на курсе. Поэтому я всем рекомендую, своим знакомым, когда я говорю, что вот есть замечательный такой доктор, у которого есть такой замечательный курс, в котором от и до все написано, мне все начинают спрашивать, а кто, а что, и я, конечно же, даю контакты Татьяны Анатольевны, потому что это человек, это доктор просто от Бога. Прям спасибо вам большое.